Сегодня нам хотелось бы вспомнить поэтов и бардов, которые выступали на переделкинской сцене, но которых сегодня уже нет с нами. Александр Дулов, его не стало 10 лет назад. Он, как и многие люди его круга, его поколения, прожил как бы две жизни. С одной стороны, ученый, доктор наук, автор почти 100 работ о химии полимеров. С другой стороны, композитор замечательный, прирожденный мелодист, автор почти 200 песен, многие из которых очень известны. И самая популярная, наверное, «Хромой король». Ее в 60-е годы пел Вадим Мулерман, и цензура всегда норовила вырезать из этой песни слова о том, что король войну проиграл, полноги потерял. Но, как известно, из хорошей песни слова не выкинешь. Так что сегодня «Хромой король» прозвучит полностью в исполнении артистов из детского музыкального театра «До ми солька». Знаменитый «Хромой король» Александра Дулова и детский музыкальный театр «До ми солька». Согласитесь, что у шестидесятников было прекрасное чувство юмора. Ну и, кстати,